Еще раз всем всех заставляет задуматься о том, чем есть для нас дети, кто они в нашем мире. Так кто же они в нашему житии? Я думаю, что дети это то чудо, хотя оно и обыкновенное чудо, но мне кажется, что это необыкновенное, потому что э, то жизнь, которую дает мама и вырастить человека с самого-самого маленького периода, там, с рождения, и дать ему все возможное, дать ему хорошее воспитание, самое главное здоровье, это самое главное чудо. Мені здається, що всім нам треба розуміти, що дитина це не наша власність. Вона нам дарована Богом, аби ми стали для неї гарними вчителями, так? І ми повинні навчити її не тільки там сидіти, стояти, рухатись, бігати, але багато чому. І познайомитися з цим прекрасним світом і взагалі з мистецтвом. Що можуть люди мистецтва, наприклад, художники, зробити, аби. выховать дитину, а бы она мала позитивный погляд на свет, а бы раскрыты для нее на яскрейший старинки мистецтва. Я думаю, каждый художник, будь то скульптор или график или живописец, естественно, он хочет передать через свои картины и донести то самое важное, достучаться до каждого ребенка или взрослого, передать свои чувства посредством живописи или скульптуры и, наверное Посредством этого мы должны стать лучше, потому что, созерцая и глядя на эти картины, или на эти скульптуры, или на куклы, или на фотографию, мы понимаем, что мир очень хрупок, что мы э, живем в нем, ну, как бы э, постоянно помня о том, что должны быть добрее, должны быть умнее, должны быть. обязательно сопереживать каждому. Это самое главное, в чем задача художника. Донести. Мне кажется, что мытцы, взагалі, художники, они как-то гостріше сприймают оточивающий світ, так? Они через себе пропускают будь-яку проблему, и не могут стоять острым, і да, и хотят ну, допомогти будь-якими силами. Да, это обязательно, потому что если художник сам не сопереживает, естественно, он не донесет самую главную идею и самое главное чувство к окружающим. Поэтому прежде чем что-либо сделать, что-либо творить, он должен э, понимать это и пронести через свое сердце, через свою душу. Только тогда мы будем воспринимать и мы, наверное, задумаемся над тем, что же хотел он сказать. И поймем это. Расскажите, будь ласка, как Вы с Татьяной? Ну, в общем-то, с Таней я познакомилась недавно. Вот. А э, самая главная идея э, в принципе, знакомство принадлежит Оксане Помазан, владелице галереи Парсона. В общем, так совпало, что в один прекрасный день пришли люди, волонтеры, организации, которые помогают Лизе и родителям Лизы, и Тане, пришли в галерею, и как раз в это время была Оксана. Она заинтересовалась этим, она сопереживала, и, в общем-то, решили, поскольку за заблаговременно мы готовили выставку «Обыкновенное чудо», мы решили в, этой, в рамках этой выставки провести благотворительный Створок аукцион. Да. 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 А тем более еще очень приятно, что 15 февраля день рождения Лизы и день рождения Оксаны. То есть у них еще более того совпали дни рождения. Поэтому так было символически. То есть невозможно было пройти просто мимо и не, не откликнуться. Татьяна, а вы долго шукали допомогу по разным инстанциям? По инстанциям, да, мы долго искали. В принципе, как инстанции нам мало помогли. Основная помощь исходит от людей, скажем так, независимых. Вот. Просто люди стали откликаться э, на наше горе. Информацию стали распространять наши родственники, друзья. И так получилось. Мы были вообще шокированы. Мы сразу были, во-первых, убиты горем. Это все ситуации. Да, Мы были в отчаянии. Сколько сваливается всего в нашем государстве на родителей, что спасение их ребенка сугубо в их руках. Вот. Что смогут организовать? Как откликнуться люди? Вот фактически от этого зависит жизнь ребенка. Вот. Поэтому очень много людей. Стал откликаться помогать нам и, и так как я вообще постоянно нахожусь 24 часа в сутки с ребенком в больнице я о многом э, том узнаю сама с нашего сайта о, о том что чего достигли вот мои друзья как бы с кем они познакомились вот точно так же как об этой галерее тоже я узнала это фактически мои друзья вот и мы действительно недавно познакомились то есть э, наши скажем так добровольные волонтеры раньше познакомились с галереей с представителями галереи вот она мне тоже очень понравилась замечательная работа люди прекрасные вот фактически э, все что сейчас сделано для лизы это усилиями простых отзывчивых людей это просто так трогает мы как, скажем так таким жестоким способом мы убедились в том что мир не без добрых людей не то что не без добрых а вообще правит все-таки доброта миром потому что сейчас э, То состояние, в котором Лиза, это все благодаря помощи, uh -huh. пастени і помощі. От людей Очень много отзываются, Я отзываются. пропоную зараз перерватися буквально на одну хвилинку. Давайте послухаємо прогноз погоди, а потім обов'язково повернемось до нашої проблеми.